Приветствую, друзья, на моем канале Дэн Story. Хочу рассказать вам историю про свою двенашку. Да, заводишь мотор, давление масла гаснет, и какое-то время поездишь, машина греется. Вот я еду из гаража, температура уже 60, поднимается потихоньку. Потом я вам покажу, что я делал в гараже, все расскажу, и даже продолжение будет моей двенашки. Будет очень интересно, смотрите, подписывайтесь, ставьте лайк немного позже. И вот смотрите, 85 градусов, и датчик масла моргает, давление масла. Вот он загорел, даже до 90 не дошел, машина нагрелась. Прошло вообще, наверное, минуты 2, и вот он загорелся. Что скажете? Мотор 16-клапанный. Пишите в комментарии, будет интересно услышать ваше мнение. Я сам думаю, что это распредвалы. Как думаете вы? Подскажите. А сейчас мы едем дальше. Тут у нас дорога такая херовая. Вот температура 90. Давление масла горит пока только, вот смотрите, только на 1000. На 1000. 900 даже где-то. Прибавляешь газу, и она тухнет. Вот, на 2000 не горит. Еду. Спокойно еду, не горит. Вот смотрите, уже на полторашке горит. Я еду на второй передаче. Вот на 2000 не горит. Вот такая дорога у нас. Вот даже на 2000 стало гореть. Я сейчас через пару минут снова включусь. Вот смотрите, уже на 2000 горит. Еду на третьей передаче, 2500. Давление масла горит. На 3000 горит. Давайте посмотрим, на скольки не будет гореть. Вот на 4000 не горит. Двигатель 16-клапанный, я уже говорил. Обычный, ничего не форсировано, ничего не доработано, ничего не выпуск стандартный. Но я думаю, я вам вот до этого говорил, распредвалы. Я имел в виду не сами распредвалы, а постели распредвалов. А знаете, почему так получилось? У меня еще идет перегрев мотора. И я думаю, что это из-за перегрева. Плюс я масло не менял целый год. Вот представляете, я целый год не менял масло. Тестировал, как говорится, масло, потому что для меня мотор сделать не проблема вообще. Я его быстро сделаю. Вы будете там говорить, ты что, охерел что ли? Как ты не меняешь масло целый год? Может, кто-то и знает то, что я хочу вам показать. Может, и не знает. Ну, смотрите дальше. Ну вот, мы тут подъехали, где фонарный столб, чтобы было получше видно. Вот давление масла горит. Смотрите. Видите, я ничего не делаю. Сейчас пойдем. Вы, может, скажете там, да всякие другие есть там присадки там можно налить. Но я, короче, самое дешевое. Потом, кому интересно, я могу в личку там написать, что это за средство. Производитель заверяет, что надо 2 баночки для восстановления. Но я пока залью одну. Сейчас пойдем, я заглушу мотор. Пойдем на улицу, капот открою, залью. Потом 15 минут. Я не буду показывать, как мотор работает. 15 минут поработаю.
Пойдемте пока на улицу. Сейчас. Вот. Это жижа какая-то коричневая. Такой неудобный. На горловину. Я уже потряс. И выливаем туда это все. Блять, мимо еще пролил, сука. Как обычно, хули, блядь. У Дениса все мимо, блядь, бежит нахуй. Какая-то хуйня, не банка, блядь. Ладно, это вытерем сейчас. Что, бежит что? Нет хоть? Бежит. И когда загорится ли потом, или вообще я не знаю, будет ли сейчас гореть после такого, как я заведу мотор, будет ли вообще гореть. Вроде все, я вылил. Чатя какая-то коричневого цвета. Какая-то шляпа, блин. Шляпа Боярского прямо. Ладно, все, короче, все вылил. Сейчас надо протереть чем-то. Что побыть. Сейчас мы это дерьмо вытерем. Вообще реально похоже на говно. Ну воняет. Какой-то. Все. И после этого эксперимента я все равно буду мотор капиталить. Мотор капиталить, все закрыл. Пойду на машину. Сейчас на холостых надо, чтобы поработал. Я решил, короче, не стоять 15 минут, чтобы он там не молотила. Я решил просто потихонечку проедусь, чтобы смыло ее. Она же там попала в голову, надо же, чтобы масло смыло ее, попало везде. Значит так, я сегодня не буду уже ждать 15 минут. Нахерна завтра все стекет в поддон. И все это поднимет снова. А потом, если не поможет, короче, будем покупать вторую бутылочку, и я вам покажу. Все вместе зальем, посмотрим, поработает. Звук, наверное, конечно, у меня говно, потому что снимаю не на классную аппаратуру, но со временем все прикупим, все будем снимать в лучшем виде. Смотрите, у меня горит давление масла. Кто не знает, вот, вчера мы ехали вечером, ночью точнее ехали, где-то было ниже 90, 85 где-то было, и на 4000 только у нас переставало гореть давление масла. Сейчас, после одной баночки, перестает после 2,5. Но сейчас температура уже за 90. Уже скоро вентилятор будет включаться. Вот эта хрень, короче, одна баночка. И, короче, не помогло ничего. И сейчас мы зальем еще одну баночку и посмотрим, что да как. А если эта баночка, которую мы сейчас зальем, вторую, не поможет, я пока задушу. Если она не поможет, тогда будем покупать за 250 рублей. Это, короче, за 400 рублей. А будем покупать за 250 и еще нальем. И тогда посмотрим. Пойдемте, открою капот сейчас. Откроем капот. Вот мой мотор. Вот моя двинаха. Вот такая вот. Я вам в следующем видео покажу, что я купил для своей двинахи. И... что мы будем вообще делать с мотором в дальнейшем.
Сейчас пока зальем эту штуковину. Вот, смотрите. Давайте заливаем. Заливаем. Сегодня у меня лучше открылась эту присадку. Пишите в комментариях, если узнали. Кто-то, может, уже пользовался таким. Вот, залили. Закрываем. Написано, что нам нужно завести. Пойдемте заведем. И чтобы поработало 15 минут. Но я не буду 15 минут. Опять стартер у меня нагрелся. И сразу заводится. Короче, я не буду вам показывать 15 минут, что да как. Я вам потом покажу, если будет результат. Короче, нихера эти присадки не помогли мне. А что, перестало гореть давление масла. Короче, все равно, когда нагревается машина, давление масла горит. Значит, будем покупать дешевую присадку и будем заливать. Но это будет завтра. А на этих присадках я уже 2 дня езжу. Сейчас еду на заправку. Надо заправиться. Короче, у нас такой тут ливень идет. Лужи. И это продолжение моего видео про давление масла. Смотрите, оно до сих пор горит. Не знаю, как-то сейчас повернуть. Вот где-то 90 градусов. И она все равно горит. Все запотело у меня. Короче, присадки. Те присадки не помогли. Я купил еще одну присадку. Но это все. Я больше покупать ничего не буду. Никакого. Вот она на 2000 не горит. Еще 90 не перевалило. Вот, видите, моргает. Даже на 2000 моргает. Вот, смотрите, тут какое море. Меня брызгали. Вот. Все, она загорелась даже. Нет, на 2000 не горит. Короче, я купил одну присадку еще. Я ее залью, если не поможет, то тогда уже я вам расскажу. Я, скорее всего, все, хватит. Я буду капиталить мотор. Там потом, когда разбирать буду, я вам покажу, что там с мотором вообще, что, почему, как. Может, думаю, сначала, может, постели притереть. А потом уже крышку снять верхнюю, спидволы снять и постель притереть немножко на наждачной бумаге. Это, конечно, колхозно, но попробовать, конечно, стоило. Но у меня у друга была такая фигня, когда у него из-за спидволов ничего не вижу. Из-за спидволов давление масла горело, ему эта присадка помогла. У меня, кажется, что-то серьезнее. Вот я уже 2,5 еду, у меня давление масла горит. Ладно, я включусь позднее чуть. Вот у нас такой вот ливень идет, я еду в гараж. Сейчас. Ничего не видно. У меня что запотело все. Вот, видите, давление масла горит. 3500, и она горит все еще. Так что, мне кажется, и которую я залью присадку за 250 рублей, она мне тоже не поможет. То есть смысла в этом нет. Но я все равно, я уж купил, я залью. Вообще ничего не вижу. Вот такая вот дорога у нас. Ладно. Вот, смотрите.
А давление масла так и все, оно горит. Ну вот, друзья, давайте зальем присадку, как мы хотели. Сейчас. Пойдем зальем присадку. Потом проедем 10 километров. 10 километров нам будет проехать на этой присадке. Проедем 10 километров и посмотрим результат. Заливаем. Вот так перевернем и все. Залили. Еще не кончил. Вот такой у меня хаос пока тут. Тормозами. Сейчас залили. Закрываем. Заливаем. Закрываем. Все. Пойдем. Заведем. И посмотрим, горит или нет. Так, давайте заведем. Где у меня ключи? Чтоб их... Пока не горит. Но пока температура маленькая. Вот. Сколько у нас километраж? Вот надо проехать 10 километров.